Если у вас кашель, если у вас простуда, если вы хотите почистить легкие, то есть несколько средств, которые могут вам помочь. Во-первых, настойка восковой моли. Это средство номер один, которое вам поможет. Барсучий жир. Барсучий жир очень хорошо помогает от кашля, очищает также легкие, выводит инфекцию из организма, особенно с почек. Смотрите, вот такой вот травяной сбор. Это грудной травяной сбор, состоит он из маки мачехи, душицы, чебреца, мяты перечной, подорожника, цветы календулы, сосновые почки, липа, шалфей, фиалка трехцветная и эвкалипт. Им можно ингаляцию делать, его можно заваривать и пить. Ну и, конечно же, его величество исландский мох. Исландский мох взрослым заваривается в воде, детям заваривается в молоке и пьется. Природный антибиотик считается, кстати.